Праздника у вас, Днем Победы. Дай Бог вам здоровья, здоровья, еще раз здоровья. И стройным парадом сегодня у двора ветерана шагают юноармейцы. В парадном строю шагает правнук Мальвины Ивановны, Шадринцев Егор. Ждешь ли завета, от друга привета? Ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержим победу, к тебе приеду на горячем боевом коне. Так что дай Бог вам крепкого-крепкого здоровья, долголетия. И вот чтобы рядом вокруг вас были ваши родные и близкие. А мы будем стараться, чтобы все было хорошо. Хорошо? Поздравляем вас еще раз. 78, правильно. Но вы говорите, вы в 43-м шли, маршировали. Да, а в 50-м домой пришел. Четыре года ты была мечтой, сурово непреклонною святой. Четыре года тьмы, но ради света к тебе тянулись стойкие сердца. Поздравляю вас я с этим великим праздником. Спасибо. Спасибо. И ты пришла, и ты пришла, и ты пришла, великая победа! Четыре года боли и тревог, четыре года проклятых дорог, до одного берлинского рассвета, ноябрьский стремительный парад, пожарища Хатыни, Сталинград. Все это ты, все это ты, все это ты, великая победа. Все это ты, все это ты, все это ты, великая победа.